Избранный от всех родов Божией Матери и Царице, скоро послушный во внемлющей молитвам смиренным, и токи целебные изливающие верным, от иконы своей я святый. Благодарственное приносим пение. Ты же, всемилостивая заступница, преклонися благоутробным глазом нашим хвалебным, и от всяких бед свободен и зовущий Отец. Радуйся, всеблагая скоро послушница, прошения нашего благо исполняющая. Ангелов лица благоговейно тебе служат, и вся небесные силы немощными глазы тебя облажают, Богородица Дева, яко росшую ангелов Царя Христа Бога. Мы же грешни и подражати им дерзающе, и достойно благохвалите тебя недоумеюще, смиренно мудренно вопием тисице. Радуйся неприступного божества селение, радуйся, ангел, свое непрестающее удивление. Радуйся, трапеза святая, хлебом жизни наспитающая. Радуйся, масляно благоплодное, елеем милости сердца нашего мощающая. Радуйся, даро Божие, благодати, сокровищницы неистощимая. Радуйся, чудес рекопресно текущая. Радуйся, обиженной заступнице. Радуйся, печальный утешительнице. Радуйся, бедствующих помощнице. Радуйся, болящих целительнице. Радуйся, расслабленных укрепительнице. Радуйся, плененных свободительнице. Радуйся, всеблагая скоро послушнице. Прошение нашего блага исполняющая. Видящи милосердие Твое неисчетное, Владычице, и многое чудеса Тобою явленное и пресноявляемое через святые иконы Твоя, ими же, яко звездами богосветлыми, весь мир христианский украсила еси, величаем Тя, возвеличившую род наш Твоим благоволением, и с любовью поклоняемся пречистого лика Твоего изображению, зовуще Сыну Твоему Христу Богу. Аллилуйя! Аллилуйя!